Привіт усім глядачам телеканалу СТС. Ми на Лебединщині, за моєю спиною ставок села Ревки. І сьогодні саме тут розпочинається новий телепроєкт нашого каналу, називається він карпфішинг по-Сумськи. У цьому проєкті ми спробуємо навчитися карповій ловлі. І цю непросту місію ми покладаємо на плечі нашого експерта. Це експерт магазину трофей Дмитро. Добрий, день, Дмитрій. Добрий день, мої уважаємо телезрители. В этом фільмі ми хотіли би з вам рассказать і поділитися своїми знаннями о карпфишинге і ловле трофейного карпа. Атрибутів карпової рибалки безліч майже усі з них ви побачите у нашому фільмі. Тільки вивантажувати речі з машини нам довелося хвилин 10. Справа за підготовкою табору. Головний його атрибут карповий намет. Він це будинок Карпфішера. Дорогі зрители, лагері наш обустроєн, і сейчас вкратце ми попробуємо розказати, що вам необхідно для комфортного перебування на водойомі. В першу чергу, вам понадобиться ваш маленький уютний дом. В даному випадку – це карпова палатка. Вот мы сейчас видим одну из типичных карповых палаток. Чем она отличается от туристических палаток? Это, конечно же, несомненно, ее высотой и большими панорамными окнами. Эти окна также снабжены толстой клеенкой, которая защищает нас, если на улице холодно. Под ней есть москитная сетка. Когда мы отстегиваем клеенку, москитная сетка не дает насекомым пробраться к нам в жилище. Вот. Находясь в палатке, если мы пройдем дальше, мы увидим, что здесь комфортно, комфортно находит, может находиться два человека, так как карповая рыбалка подразумевает под собой нахождение на водоеме зачастую два и более рыболовов. Вот. В данной ситуации вмещаются две раскладушки, вещи, ваши рюкзаки, монтажный столик в ночное время, чтобы монтироваться можно было или в дождь, в непогоду. Сзади палатки есть большое для проветривания окно, которое тоже осна осна оснащено москитной сеткой. Вот. Пол имеется, чтобы не тянула сырость от земли, и который можно всегда снять и помыть. Вот. Конечно, вам нужно, если вы будете ездить, а настоящий карпятник ездит и до поздней осени на рыбалку вам понадобятся очень теплые спальные мешки, качественные, хорошие. Они подразумевают под собой, держит тепло даже до минус 20. Вот, раскладушки вам пригодятся, несомненно, чтобы не спать на карематах, а комфортно отдыхать, так как карповая рыбалка очень часто длится двое и более суток. Наша ж сесія менш тривала. Рибалити будемо з вечора до обіду наступного дня. Одразу до справи. Шукати перспективну точку. Для цього і будилище спеціальне, і маркер потрібні, принцип роботи маркера ми можемо показати таким образом. При попаданні в точку ловлю маркера маркер з грузом опускається на дно. Когда опускается на дно, двумя пальцами указательным и большим, мы стравливаем леску с катушки. Тем самым маркер, так как он имеет плавучесть, поднимается вверх. Отметка на бланке, она нам указывает расстояние от катушки до отметки. В данном случае это 30 сантиметров, что называется на карповом сленге банан. Есть полубанан, это 15 сантиметров, но мы используем банан, который равен 30 сантиметрам. Отпуская большим пальцем и указательным леску со шпули, маркер поднимается все выше и выше. Считая отрезки, сматывание шнура с катушки, мы получаем, складываем, получаем расстояние равное тому, которое находится в данной точке ловли, устраивающей нам. Подтягивая груз, дальше выматывая. При помощи груза он имеет специальную форму, которая позволяет нам ощущать и видеть структуру дна. В данном случае ощущать, так как банк чувствительный, шнур передает любые изменения дна, протягивая дно. Протягивая по дну груз, мы определяем вид дна. Если это будет идти как по маслу, то, скорее всего, мы, у нас в секторе ловли или стоит дно мягкое. Если мы будем чувствовать перепады и скачки, то это может быть как ракушка, так и песок, так и глина. Более твердый участок, который может быть перспективным на данном водоеме. Маркер дошел до груза. Теперь начинаем мерить глубину. Большим, как я уже повторюсь, и указательным пальцем начинаем отсчет банана. Один.

Маркер, груз, маркер упирается в груз, и мы начинаем протяжку на 90 градусов. В удилище отводим и тянем по дну, пытаясь чувствовать в руку характер дна. Груз идет очень натянуто, перекатывает. Верхушка удилища говорит нам о том, что там твердое дно, скорее всего, глинистое измененная. Перспективная точка зачастую это переход глубин, это может быть рубеж бровок, это может быть переход э, типа дна, это может быть как переход целистого дна на твердое каменное или ракушечное дно или глинистое, так и наоборот. Вот. Ну и таким образом нам главное понять, что на дне нету каких-то старых отмерших растений, которые тоже будут чувствоваться рывками при маркировании. По будинку, по удилищу, шнуру ми це. Тому Наша задача знайти в на випадку, це, так как этот водойм дуже заїлен, знайти твердий участок дна, на якому наша насадка, наша прикормка не буде заиливаться. Далі фундамент нашої рибалки це прикормка. Без неї карпфішинг неможливий, точніше неефективний. Саме прикормка має запросити рибу в місце лову. Начинаем приготовление непосредственно прикормки. Вот. Наша прикормка на сегодняшней рыбалке, на сессии, будет включать в себя как зерновые. Добавляем зерновые. Так, сюда входят горох, конопля, пшеница, э, рапс. Вот. Это прикормка из зерновых гороха, так и кукуруза. Здесь тоже ферментированная кукуруза с проросшей пшеницей, с коноплей и с рапсом. Вот. Это, это составляющая зерновых, которая, я считаю, должна включаться в любой закорм. Хотя бытует мнение у корпятников, что зерновые могут привлечь из-за своего размера мелкую рыбу в сектор. Вот. Также в нашу прикормку, конечно же, будет включаться пелец. Пелец – это рыбная мука хорошего качества, высшего сорта, очень сильно прессованная и она на дне, создает очень большой пищевой сигнал и привлекает более крупную рыбу и растворяясь в течение 2-4 часов надолго удерживает рыбу в секторе, вот это что касается пелица. Также мы добавим еще мелкой фракции пелица. Здесь мы видим, мы, видим круг разнофракционный, который, который будет медленнее расставать, который растворятся, который некоторые будет дольше. Тоже добавляем наш закорм. Это рыбный пелец с ярко выраженным рыбным запахом. Также криль. Вот. А такой закорм хватает 3-4 жмень. Дальше мы добавляем закорм пылящие бойлы. Это бойлы пылят, лежа на дне растворяются. Пылят, гизерят. Вот. Этот 24 размер тоже позволит нашей точке работать в течение 5-6 часов. Запах тоже мясо с клубникой, сквит, страубери. Добавляем тоже треть пачки наш закон. На самом деле, если бы могли Слышат запахи при кормке, то очень много ароматов и вкусностей. И добавляем непосредственно бойлы, ассортимент и некоторые из них будут у нас присутствовать и на насадке. Вот здесь разные, потому как мы не знаем предпочтение карпа, будет клевать он ли на цветочные, фруктовые запахи и вкусы, либо он будет на мясные клевать сегодня, поэтому мы вносим в ассортимент разные бойлы с разными вкусами. После этого мы сдобряем, так сказать, добавляем еще бойлов донных, вареных, которые будут лежать на дне несколько суток и привлекать нашего карпа. В данном случае это сливовые бойлы, так как по нашей информации карп на этом водоеме любит сливу. Вносим совсем чуть-чуть, чтобы не создавать конкуренцию нашей насадки. Вот. Затем мы сдобряем Эту всю этот весь состав прикормки с ССЛ, что позволит раскрыть раскрыть нашу прикормку и дать пищевой сигнал рыбе. Это ССЛ вытяжка кукурузная концентрат. Добавляем его на такое ведро полбанки. тщательно размешиваем тут это стартовый так наш закорм да это стартовый закорм он обычно делается самым жирным самым массовым Вот. дальнейшем мы будем закармливать через каждые 2-3 часа либо же будем смотреть по активности рыбы. Если рыба будет проявлять активность, следовательно, она в секторе, следовательно, она поглощает и вкушает наши вкусности. Вот. Мы будем по мере клева смотреть и можем даже бросать по пару с или коброй по нескольку бойлов после каждой поклевки. Замешав это все, мы добавляем, тоже я считаю, при каждой при каждом закорме, особенно при старвом, нужно давать сыпучую часть, так называемую сыпуху. Это мелкая фракция, которая создаст в точке ловли изначально муть и на эту муть как зрительно, так и по запаху, так как этот запах разойдется из-за того, что он мелкофракционный на большое расстояние от точки закорма. Мы даем сыпучую прикормку. В данном случае это французская прикормка, вот очень хорошего качества. После того, как мы ее насыпим, так как у нас вся прикормка находится в циселе, она облепит Повністю оставляючи нашого закорма. Друзі. Ну я не знаю насправді, як можна увесь цей букет аромату передати. Але як на мене, ну, домінує тут слива, сливовий аромат, аромат кукурудзи. Є щось схоже на консерви м'ясні. Я думаю, рибі це дуже сподобається. Принаймні, я на це сподіваюся. Наше відерце прикормки настоялося. Увібрало весь ароматизатор. Тепер пропонуємо всю цю смакоту карпуші. Смачного друже. Ходи до нас. Оптимальний і найудачніший в карфішингі спосіб закармлювання це способи при помощи спомбах. спомб влазить порядка 100-200 став прикормки. Яким образом він дійствує задержимо так называемую прикормку? Ми погружаємо непосредственно в сам спомб. Загружая с помпу, можно даже с горкой, мы закрываем, и он уже в процессе броска не открывается. Но попадая, на бьясь, ударившись о поверхность воды, с помп открывается, и наша прикормка высыпается в точке ловли. Тепер поговоримо про наживки. Карпова рибалка передбачає використання бойлів. Бойл це багатокомпонентний варений продукт. У наш час вони є найрізноманітніших смаків від фруктових до м'ясних. Та чи працюють вони у наших водоймах, де риба таку сучасну наживку споконвіку не бачила? Питаємо у експерта. Ми нашим глядачам сьогодні вже показали один з надзвичайно важливих нюансів карпфішинга це приготування прикормки базового закорму. Наскільки я розумію, карпфішинг передбачає передбачає ну, дещо інші стандарти, аніж ті, до яких ми звикли так з дитинства, бо плавочна удочка, черва або мотиль, опариш, ну такі не елементарні так наживки. Карпфішинг передбачає використання бойлів. Ось дуже часто доводиться чути запитання від наших співгромадян, людей, які рибалять на ось цих наших так, ставках, на наших річках, загалом доцільності використання бойлів у е, риболовстві у наших широтах. Тому що люди полюють до того, що у тому чи іншому ставкові е, риба звикла там, до кукурудзи, до гороху, до картоплі вареної. Тому пропонувати їй бойли, ну це. скажем так, не на то правильное решение. Твоя думка с этого привода? Что б ты таким людям ответил? Мое мнение, люди правы по-своему, и горох и кукурузу никто не отменял, как зерновой. Это одно из любимых лакомств карпа. Но я ничего не имею против, если ее используют в фидерной ловле, там, где... Дальние забросы и дальние забросы не практикуют. На поплавочной снасти, когда это забрасывается с легкостью и осна оснастка сама не оснастка, она а живка она находится на крючке и не слетает с нее. Но когда мы вернемся к нашему способу ловли, увидите, то и скарповая ловля она может достигать ее дистанция заброса снасти примерно в среднем это 100-120 метров 90. При таком забросе, если мы на волос, а волосом называется та часть поводка, которая отходит непосредственно от крючка, то при силовом забросе нет вероятности того, что мелкое зерно, горох, кукуруза из-за своей мягкости, можно его не доварить, но он не так будет аппетитно выглядеть для карпа и Поэтому зачастую оно сварено и оно мягкое. При силовом забросе просто оно может слетать. И карповая ловля бывает, поклевку ждешь от часа до 12 часов. И нет у, у, самого рыболова уверенности в оснастке, уверенности в наживке, в том, что наживка будет все так же лежать. То есть нет уверенности, поэтому не рекомендуется зерновой использовать на сверхдальние забросы. Это единственное, можно его использовать, если заводится снасть прикормочным кораблем или лодкой, где лодка не запрещена на водоемах. Плюс еще немаловажный, вот на данном поводке изображен маленькие бойлы, изображены 10-миллиметровые. Вот. Но они плотные, при забросе не слетают, и это один из их плюсов. Вот. И немаловажно селективности рыбы. То, что на зерновой очень часто клюет, даже если мы повесим цепочку из зерновых, там 2-3 кукурузины или 2-3 хорошины, очень часто клюет мелкая рыба. Она, эта наживка, нет у нее отбора то ли по мелкой, то ли по крупной рыбе. Поэтому ну, зачастую используются бойлы 15 размера, 14 размера, по одному, по два вешается вот такого диаметра, чтобы, во-первых, не слетало при забросе, и как-то селектировать рыбу, чтобы рыба непосредственно уже ту, которую мы охотимся, это карпы от двух и выше килограмм. Вот, поэтому зерно ніхто не відміняв, э, горох це лучше лакомство, еще раз повторюсь. Но все-таки в карповій ловлі из-за того, як я вже повторяю, щоб насадка хорошо на волосі і сортировала рибу в крупну сторону, я бы рекомендував бойли. І стосовно бойлів ще одне запитання. Ось ти сказав про селективність риби, так у водоймі, А як рибалка безпосередньо, ось той хто. занимается карпфишингом, вид от чего он должен выбирать бойлы? Бойлы. В первую очередь нужно понимать, все мы, собираясь на водоем, собираем какую-то информацию о этом водоеме. Либо у людей, у рыбаков, которые ездили на этот водоем, если же такой информации они не располагают, мы едем на водоем и здесь уже подбираем методом подбора. Существуют бойлы фруктовые, существуют бойлы с мясным запахом, существуют бойлы на рыбной основе, это на рыбной муке, существуют бойлы больше на бисквитной основе, на таких птичьих кормах. Бурдфуд так называемый. Поэтому приезжая на водоем, у, карп, у карпятника обычно в арсенале 3-4 карповых удилища. И мы, имея свой арсенал наживок, экспериментируя, подбираем ключик к этому водоему и предпочтение этого карпа, потому как карп на самом деле является родным гурманом. И смотря что ему сейчас в этот период времени нужно, это нужно рассматривать по времени года. Осенью в основном он более любит тяжелые бойлы на рыбной муке, которые насыщают его. Летом это более фруктовые, кислые тона. Вот. Осенью там уже нужно... Иногда хорошо работают сочетания. Мяс, мясной бойл в какой-нибудь фруктовой шапочке. Как в данном случае мы видим, у нас внизу находится бойл ананасовый, вверху находится бойл мясной Марина Халибут. Іноді вот. такі комбінації дуже добре срабатывают. Тому методом підбору я бы рекомендував в будь-якому випадку далі вже по ситуации. І таке дещо філософське, на сам кінець нашого такого невеличкого інтерв'ю, запитання до тебе. Скажи, будь ласка, ось на твою думку, у карпфішингу все ж таки, ось як, як співвідноситься безпосередня майстерність людини, яка короп'ятника, так, який безпосередньо перебуває тут на водоймі. И все-таки фортуна сии, втручание в рыболовный процесс. Конечно, фортуна, удача она нужна в этом деле. Но главное в карпфишинге это соблюдать три законных правила. Это в первую очередь выбрать место ловли и промаркериться, узнать ну, и хорошо подобрать именно свин, на котором вы будете ловить. Во вторую очередь, это закорм играет роль, потому как среди закорма насадка ничто. Она очень, это как иголка в стоге сена. Чем лучше будет сделан закорм, тем больше усилится неимоверность того, что подойдет рыба. И в третью очередь, это, конечно, уже подбор насадки. Ну и, конечно, фортуна, это она, безусловно, очень часто человеку сопутствует. Бывает человек, который, как говорят, в народе поймает и уже Кльову ввечері не було. Карп та інші мешканці водойми нас ігнорували, і сонця вже не видно. Ну що ж друзі, вже 23 третя година. Фактично, ми абсолютно повністю готові вже до нічної рибалки. Я попрошу Діму розповісти усім нам про те, як власне відбувається карпова риболовля вночі, тому що я знаю, що є спеціальний атрибут, який забезпечує так можливість відслідковування потенційних похльовок. Будь ласка, розкажіть. Да, на самом деле, дорогие зрители, сейчас современные технологии позволяют нам, вот у нас установлены сигнализаторы электронные, которые в случае поклевки будут подавать нам сигнал на пейджер. У пейджера действие порядка 100-150 метров. Мы его можем положить возле себя, будто мы ночуем в палатке либо в машине. И поклевка, даже если будет сильный ветер или дождь, нам будет передаваться непосредственно. На пейджер, и мы ее не проспим, и нам будет всегда ее слышно. Поэтому на родподе установлен сигнализаторы, висит фонарик, чтобы нам в темное время суток можно было тоже одеть его на голову в случае, если мы с просоня выбежим на поклевку без него. Ну, поэтому мы можем отправляться спокойно отдыхать, не боясь, что мы прозеваем поклевку. Вночі серйозних покльовок ми також не побачили а от вранці ми перезакинули снасті, і трофей прийшов до нас. Ну, наконец-то мы дождались, пускай небольшую, но долгожданный наш маленький трофей. Ну, как вы знаете, мы хотим еще вам повторить и напомнить, что современный карфишинг подразумевает бережное отношение к рыбе, поэтому всегда возите с собой карповый мат или карповую люльку, чтобы при том, как вы вытянули рыбу из воды, она себя не повредила, не ложите ее на твердую поверхность, ложите на мягкое, предварительно смоченный карповый мат. Вот. Ну, сейчас мы отпустим эту рыбу, чтобы она росла и радовала еще не раз нас и других рыболовов своими поклевками. Живе. Ми чекали ще покльовок. Чекали, дуже чекали. Навіть готували собі сніданок. Проте ані короб, ані товстолоб до нас більше не прийшли. Завершилася наша 16-годинна сесія у Лебединському районі на ставку села Ревки. Ми продемонстрували нашим глядачам усю процедуру так, підготовки до карпової рибалки безпосередньо від постановки карпового табору до спіймання, скажімо так, так екземпляру досить дорогоцінного, те, чого ми чекали, фактично із вчорашнього вечора, сталося сьогодні вранці. На твою думку, що нам протягом цієї не такої тривалої сесії вдалося, що не вдалося, і Чему сегодня и вчора нам удалось научить наших шановных глядачів? Ну, за этот длительный период, я думаю, мы научили хотя бы первым азам каким-то карфишинга, показали, какие монтажи существуют в карфишинге, какой должна быть базовая прикормка для поимки трофейной рыбы, в том числе и карпа. Вот, я думаю, вам с нами было интересно, ну, а больше поклевок и больше трофейной рыбу мы, наверное, увидим в следующей передачах. Куда, скажите мне, мужчине, бежать от нервных передряг? Ступай ловить ершей к плотине и заходи потом в кабак. Пускай от рук отбились дети, скрипит сварливая жена на рыбалке солнце светит, И тишина, и тишина. А, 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 а. К чертям проценты банки, суды, Газеты тресны, короли. Когда по слухам у запруды Вот такие вот ходят караси. В тьму тараканьи где-то войны, У Тори с Ригами война. А на рыбалке все спокойно И тишина, и тишина Ч -ч -ч. А мне что? Пускай политики в запале Зовут весь мир пустить на слов. А рыболов ко всем лоялен И на реке, изо за столом. Его улов хорош на диво Душа спокойствия полна, две три сосиски, кружка пива и тишина, и тишина, и тишина.